Новый закон разрешено. Пикет. Эй, да, здесь проводит пикет одиночный. Ергазиев Альбек требует политических реформ в Казахстане. Требуем амнистии кредита, проценты, а также выплатить 50 тысяч тенге на каждого члена семьи, кто живет в Казахстане, пока вот этот карантин не кончится. Следующий. Требую свободу политзаключенных. Политической реформы. Реформа МВД полностью. Без жақында кішкене. Не прямой место, только снимаю. Полицейские собрались, вот, смотри. Все полицейские собрались здесь. Завершает свою акцию. Акцент Тұра бер, ең болмаса, бесі келді ғой. Олар рұқсат сұрасты. Полиция одиночный пикет не регулируется. Пикет. Новый закон разрешено. Пикет. Эй,